Сегодня мы разберем 337-ю главу манги Черного Клевера, где нам раскроют личность того неизвестного человека, который нашел Асту, расскажут о его связи с Ями, о месте, где находится наш пацан, а также поведают о его дальнейшем плане действий. Присаживайтесь, будет интересно. Здорово, ребятки анимешники, у микрофона Зик, а вот ребята, которые оставили свой коммент под прошлым роликом. Ну а мы начинаем. Итак, на связи 337 глава манги Черного Клевера. Переводил я ее сам, и так как я не профессионал, а любитель, могут быть ошибки. Прочесть вы ее сможете по ссылке в описании, как только я закончу ее обработку. Повествование в этот раз начинается с возвращения вице-капитана в логово Черных Быков, которые спустя 15 месяцев, если смотреть со стороны, ничуть не изменились. Магна и Лак в который раз соревнуются в стиле. Гошу умиляются своей сестре, а Чарми пытается всех накормить. В общем, ребята были в своем репертуаре. Однако их веселью настал конец, ведь прибытие Нахта в этот раз принесло им просто чрезвычайно шокирующую новость. Аста погиб. Эти слова действительно поразили Черных Быков. Они ведь не присутствовали на церемонии награждения Асты, поскольку были на задании вместе с Юна. Так что известие о том, что их дорогой товарищ погиб, действительно поразило весь отряд. Уходя в подробности, вице-капитан сообщил, что Астер был тяжело ранен, а после уничтожен пространственной магией. То есть разумно было предположить, что его больше не было в живых, ведь в придачу Нахту не удавалось обнаружить движение тени. Все указывало на смерть их товарища. Думаю, теперь вы хоть немного смогли представить, насколько же они были шокированы столь неопровержимым фактом, сказанным их заместителем капитана. Даже представить сложно, насколько была сильна ненависть ребят к тому, кто это сделал. Вот только у Нахта все же были некие сомнения по этому поводу. Он не отрицал все известные факты о происшествии с Астой, и ему было плевать, кто какую реальность принял после гибели паренька. Вице-капитан собирался отрицать его смерть до тех пор, пока самолично не увидит мертвое тело собственными глазами, а пока он будет считать, что тот, кто все это время боролся за их жизни, все еще жив, тем самым сильно воодушевив весь отряд, который охотно принял его точку зрения. А ведь это впервые, когда ребята так сильно вдохновились словами вице-капитана, ибо до этого времени его слова были хоть и к месту, но острыми словно лезвия. Так как раньше Нахту не хотелось с ними церемониться, и зачастую он говорил всю правду, все, что он про них думал, прямо в лоб. А этот случай наоборот показывает, насколько сильно изменился сам вице-капитан. Он стал дорожить своими товарищами по отряду, и теперь его речь не просто их информирует, оставляя внутри горький осадок, а наоборот воодушевляет, зарождая в них ту самую веру, что луч надежды все еще есть. После нас перемещают обратно к Асте, который недавно пришел в сознание, и только открыв глаза, его поглотило полнейшее недопонимание о том, где же он находится. Пробуждение гостя дождался тот самый неизвестный человек, нашедший на берегу израненного парнишку в 336 главе. Зовут его, если я не ошибаюсь, Рюда Руя. В правильности перевода мы убедимся уже после выхода официальной главы. Рюда, как вы могли заметить, почти вылитый Ями, лицом и волосами уж тем более. Кстати, в комментариях под прошлым роликом видел немало предположений о том, что этот человек может оказаться отцом Ями, но в реалии все оказалось совсем не так, хотя Сукихира все ж таки возможно знает его, но об этом мы поговорим далее в ролике, а пока предоставим небольшую минутку спонсору. Анизон, проект для просмотра ваших любимых аниме. Сайт оснащен интуитивно понятным интерфейсом, а благодаря фильтру вы сможете быстро отсортировать аниме по жанрам и ознакомиться с каким-то новым тайтлом. Присутствует также и система рейтингов, которая покажет вам лояльность аудитории к выбранному аниме. Ну а во вкладке расписания вы сможете быстро и удобно узнать дату выхода желаемого ангоинга. Смотреть тайтлы вы сможете в HD качестве, при том, что с той озвучкой, которая вам больше всего нравится. А еще пользователям доступны собственные списки для сохранения тайтла в определенные вкладки. Анизон. Смотри аниме просто и бесплатно.
Пока в интернете все сравнивают данного персонажа с Кьюраку Сюнцуем из Блича, возможно из-за их повязки и немного схожим очертанием лица, мне же больше кажется, что прообразом Руи стал персонаж Миямото Мусаши из манги Бродяга. Вот как раз Миямото и мог стать вдохновителем образу нового персонажа из Черного Клевера. Возвращаясь обратно, увидев, что гость уже очнулся, Рюда, обращаясь к нему по имени, спрашивает Асту, как он себя чувствует, поставив тем самым паренька в шок, поскольку они не были знакомы и видятся впервые, но этот человек откуда-то знал его имя. Однако большим шоком для Астера стало то, что его ранение полностью зажило, что было поистине удивительно, ведь по словам паренька, даже Мимозе с трудом бы удалось исцелить его. Так что пацану стало интересно, неужели его вылечил таинственный незнакомец, и не знал ли он, где находится сейчас Либия, описывая его как маленькое и черное существо, так как боялся, чтобы кто-то неизвестный не прознал, кем же на самом деле является его друг. Насчет ранения Руи сказал, что у него нет такой силы, чтобы вылечить такие ранения. Это был его товарищ, который, кстати, сейчас занимается лечением Либия. И как оказывается, Рюда знал о том, что он был дьяволом, в который раз заставляя Астерикса насторожиться, ведь этому человеку было известно больше, чем некоторым людям из родного королевства Клевер. Однако Руи не желал зла своему гостю, говоря, что все будет хорошо с Либией, а сам он пускай тоже отдыхает и пьет чай. Кстати, вот откуда взялся этот чай. И вы только посмотрите на реакцию Асты. Он вообще боялся это пить. Но на деле это была специальная кукла-разносчик чая, не человек, как я понял. Да и к тому же, благодаря невраждебному Ки, Аста сам убедился в его добрых намерениях. Но было как-то странно, что он знал и про него, и про Либия. И вот как-то невзначай парнишка поинтересовался, знает ли он что-то о Чарме. Не знаю, почему именно вопрос был о Чарме, возможно потому, что Аста уже видел ее преображение в Дворфа, и поэтому надеялся, что Руи будет знать и о ней. Но Рюда не встречал этого человека, но он знает с детства Ями. Оказывается, Рюда и Сукихира были друзьями детства, да и по словам Асты, у них даже Ки было похоже, что возможно намекает нам о том, что эти двое не просто друзья, а возможно еще и родственники по какой-то линии. Но в последний раз они виделись, когда ему было 13 лет, то есть после того, как Сукихира попал в шторм и очутился на другом континенте. Руи было интересно, остался ли Ями все еще таким противным и занудным стариком, как раньше. А еще рассказал, что капитана Черных Быков очень сильно раздражают мотыльки. Кто знает, возможно у нашего Кэпа даже фобия на них. Далее разговор перешел на личное. Рюда подметил, что сердце Асты было разбито человеком, которого он так сильно любил. А второй уважаемый, скорее всего речь идет о короле магов, чуть ли не убил его. Что сказать, не самая приятная участь. Услышав это, Аста в который раз поражается, откуда этот человек знает о нем столько информации. После чего Руи объясняет, что все это связано с глазом у него под повязкой. И если он пожелает узнать что-то, тогда ему удастся это увидеть. Говоря, что еще этот глаз показывает, что если парнишка вернется к себе на родину, тогда он наверняка встретит там свой конец. Подмечая, что с его нынешней силой никак не выйдет сокрушить врага. После чего спрашивая, действительно ли он хочет сейчас вернуться домой. Данный вопрос поставил Асту немножко в ступор, ведь он действительно еще не совсем понимал, где именно находится. Вследствие чего девушка, находящаяся в этой комнате, распахивает на всю двери, открывая гостю вид на городок. Это была страна Солнца, находящаяся очень-очень далеко от королевства Клевер, а человек, который подобрал его, Рюда Руя, был сёгуном этой страны. И раз уж Астер проделал столь далекий путь, не лучше ли будет стать ему сильнее прямо здесь и сейчас? Что ж, наверное, вот откуда Ями взял свою фирменную фразу. Глава прям очень интересная, столько всего нового, прям аж глаза разбегаются. Говоря Асте стать сильнее, Рюда прям открыто говорит: тренируйся, познай нашу технику боя и становись сильнее. Ну и тренировать нашу киберкотлету будет наверняка сам Сёгун, превратив пацана в истинного самурая. До сих пор не могу отойти от того, что Руя похож на Миямото. Мне аж прям не терпится увидеть его способности, а еще больше хочется узнать о его глазе.
как он работает. Чтобы узнать информацию, пользователю нужно смотреть на объект исследования, не так ли? Но тогда как он узнал о том, что на берег выбросило тело Асты? Возможно, у вас также возникают вопросы, почему Рюда вообще согласится тренировать Асту. И ответ, возможно, скрывается как раз в его правом глазе. Он знает о демонах, но Либия решил вылечить. Также он наверняка понял, с какой бедой столкнулся этот парнишка. То есть в теории Люциус представляет угрозу и для его страны, а значит сделать этого пацана сильнее, при том, что он из-за глаза знает о его силе. Просто подписание себе и своей стране смертного приговора. Но помимо тренировок и пауэр-апов, я был бы даже не прочь посмотреть на флешбеки Руи и Ями, ведь это же возможность узнать больше о капитане и устройстве порядка страны Солнца. Ну и главный вопрос, как Рюда вообще может на одном и том же языке разговаривать с Астой? Ведь вспоминая, как тяжело было Яме влиться в новое общество, где и культура, и язык были совершенно разные, все это как-то не сходится. Кто знает, возможно, причина опять-таки в правом глазе Руи. А на этом ролик подходит к концу. Пишите свои мысли по поводу этого ролика, выскажите свое мнение, что вам понравилось, а что не понравилось, и несколько комментариев попадут в следующие роли. Если тебе понравился ролик, тогда лайк, подписка для меня будет лучшей благодарностью, а также не забываем про колокольчик, ведь в последнее время не всем приходит уведомление. Всем спасибо за ваш просмотр и всем пока-пока.